Девочки, привет! Приехала только что, дела свои сделала сегодня. Морозно, метель, покупки. Значит, купила вот такие хлебцы пшеничные, сырочек, крабовые палочки. Буду делать крабовый салат. Ну, крабовый. Салат с крабовыми палочками. На Новый год, скорее всего, буду не дома. Я, честно говоря, до конца еще не решила. Я не знаю, идти, не идти. Меня ломает. Куда-то ночью ехать. Потом, скорее всего, куда-то ночью обратно ехать. Потому что, ночевать мне в своей кровати уже некомфортно. Ну, короче. В общем, в любом случае, новогодние праздники длинные. Сделаю себе такой салатик. Тем более, они по скидке были. Дальше. Здоровье. Имитация. И две вот такие вот шоколадки. Так, ставлю чайник. Раскладываю покупки. У меня сегодня рабочий день. Будет сладкий чай. Булочка у меня там еще есть. С имитацией красной икры. Вы знаете, сейчас имитация красной икры полезнее той красной икры, которая продается. Потому что туда пихают, непонятно. Тут хотя бы четко ясно, что икра из морских водорослей. Там есть рыбий жир в составе. Вот так написано. Икра из морских водорослей. Имитированная рыбный бульон, масло подсолнечное, рафинированное, дезодорированное, соль пищевая, желатирующий агент, агар, антиокислитель, загуститель, сахар, соль, стабилизатор, желток яичный сухой, имитация сыра. Ну, короче, тут хотя бы ты понимаешь, что это. А в красной икре, которая сейчас продается, особенно на Новый год, когда бум, надо же, блин, надо же раз в год хотя бы сожрать красную икру. Ничего, что она заветрится, пока вы будете все остальные салаты есть. Это не важно. Главное, что на столе она должна быть. Так вот, продают сейчас такой... Дусь, ты опять не одублируешь? У нас все еще продолжается. Ладно, девочки, ставлю чайник. Буду завтракать. Давайте покажу, что у нас за окном. Снега куча. Все занесло. Естественно, птичек моих нету. Только мои домашние птички. Дуся! Ну вот, короче, девочки, мальчики, как-то так. Но снега. Надо его тут поубирать тоже. Что там, Крестюш? Вьюга. Настоящая вьюга. Прям кружится все. Да? Ты хочешь сходить погулять? Ну, иди. Что, жалко, что ли? Иди. Иди, не бойся. Ты же хочешь, иди. Ну как? Будешь сидеть гулять? Ну, слава богу. Я думала, вы будете вечно здесь сидеть. Но холодно же. Гляньте. Все окно с той стороны сразу запотело. Эх вы, гуляки. Дуся, ты что не кушала? Да тут смотри, все, любовь сразу прошла. Дусь, теперь тебе открыть.
Ладно, все, давай закрываем. Уж я замерзла. А ты все. Дышишь и дышишь. Дышишь. О, все. Я вошла работать точно. Смотрите, какая вьюга. Вьюга, вьюга. Вьюга в южная. Понятно, что птички сегодня не прилетают. Там все занесло всю в кормушку. Дуся, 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 Дуся. Как-то так. Вегетарианцы, давайте. Ешьте, ешьте. Дусю покормлю немножко. Сейчас, Дуся, дам тебе. Это был аттракцион кормления Дуси травой. Давай, доедай. А мальчики там сами. Девочки, кто-то про стол спрашивал. Смотрите, вот такой он. Письменный стол. Хуга называется. То есть ничего лишнего. Вот у вас две эти сваренные конструкции, сверху столешница. Есть такая, есть белая, есть вот такой вариант, серый вариант. Мне серый нравится, но, блин, мне к чему? У меня все светлое, куда мне серый? Ну и вот совсем темный вариант. То есть я останавливаюсь, естественно, на своем стандартном. 4000 стоит стол. Ширина 90, глубина 60, высота 75. И вот в Озоне, что хорошо, там есть фото и видео покупателей. Вот как бы с комментариями. Вот так вот, видите, он встает на балконе. То, что мне надо. Ну, то есть пишут про все плюсы, про все минусы. Ну, не знаю, для меня идеальный вариант, опять же, повторюсь, потому что я ищу вот что-то такое простое, надежное и удобное. Вот. Вот продавец. Мебель в стиле лофт у него. У него там много всего, но опять же, кому интересно, сделано в России на Озон. Следующая доставка, смотрите, если заказывать стол 2 января. Угу. Ну, вот такие вот. Вот такой вот стул я себе нашла. Сяду с вами поболтать, пока Дуся ушла орать на балкон. Ну, сейчас услышит мой голос и придет. Это 100%. Покрасилась вчера. Что-то мне прям, как вот только начинаются, да, вот видны седые волосы или корни, мне прям сразу хочется краситься. Ой, Дуся, что ж ты так орешь? У нас такой ветер. Ну, не холодно, там, ну, как мороз. Мороза так как такового нету, там, 10-12 градусов. Но вот этот ветер холодный, он прям во все щели продувает. И вот чувствуется, что все-таки с балкона так немножко подтягивает. Ну, надо там с потолком решать. Закончилась штукатуркой. В отдельном видео будет про балкон. Опять же, кому это интересно,
ремонтные дела кому-то же не интересны, поэтому... Все у нас на любителя. Все мы разные, всем нам нравится разное, все мы любим разное. В этом прелесть всей нашей жизни. Ой. Что, девочки, я сегодня рабочие дела свои закончила. В принципе, ничего делать больше не буду. Сегодня буду отдыхать. Сегодня, кстати, последнее воскресенье в этом году. Еще чуть-чуть. И наступит 2022. Подумать только. Мне в детстве казалось, что 2000 год это прям ого-го, а уже 2022. Время летит. Просто со скоростью света. Если раньше лето было, знаете, таким быстро протекающим, то теперь любое время года. Да? Что такое зима? 3 зарплаты. И все. Так, Дуся, не завывай. Она, кстати, просто начинает доставать котов. Она просто за ними бегает. Я сегодня видела реально, как она бежала. Они начали между собой беситься, и она за ними побежала. Они от нее в рассыпную. Короче, женщина хочет любви, а они не хотят ее поддержать. Им хорошо вдвоем. Дусь, заканчивай. У тебя уже все должно закончиться. Она же не жрет ничего. Ну как не жрет? Жрет маковые росинки. Такая стройная стала кошечка. А потом будет отъедаться. Сейчас еще, может, пару дней еще вот так вот порычит. Пошло. Ну, короче, сейчас у нее вот это пройдет все. А потом будет высыпаться, отсыпаться и отъедаться пару дней. Дуся, ему это не интересно, Дуся. Прости. Вот такие страсти мордасти творятся. Стерилизую я Дусю обязательно, но в следующем году уже. Поэтому уже, честно говоря, никуда спешить, ничего делать не хочется. Хочется уже, знаете, просто расслабиться. Пусть он уже наступит, этот Новый год, прекратится все это паника, эти бешеные пробки везде. Хочется затаиться, просто переждать это время. Да, как-то так. Все, на этом со всеми попрощаюсь. Всем отличного дня, хорошего настроения. Следующая неделя предпраздничная. Желаю вам выстоять, все, кто ездит на работу. Выстоять сквозь эти пробки. Доделать все свои дела, если вы пытаетесь успеть. А если вы не пытаетесь, правильно делаете. Ничего страшного, все сделается в следующем году. Переносите на следующий год. Шучу, конечно, это личное дело каждого. Но в любом случае желаю вам, чтобы все у вас было так, как вы задумали.